Я рад приветствовать вас, мои дорогие друзья. Сегодня разберем, как же убрать шум на аудио. Посторонний шум, да, вот он есть. Нету автофокуса. Дальше я говорю. И этот шум сопровождается, так скажем, за моей речью. В общем, смотрите. Нужен какой-то такой небольшой фрагмент, где можно захватить этот шум. Обязательно делайте паузы, либо в начале какую-то паузу. Я выделяю эту область. Нажимаю Shift-P. Нажимаю ОК. Либо вы это можете сделать здесь. Effects. Вот, Noise Reduction. Вот видите, вот это. Хоп. Что-то там ругается. Я делаю галочку, чтобы больше не тревожил. Затем 2 раза кликаю на всю область. То есть мы взяли шум оттуда, выделили всю область, нажали Shift-Command-P. И здесь у меня выставлены примерно где-то вот такие всегда настроечки. Плюс-минус. Там потом поймете, как вам лучше и проще. Нажимаю Apply. Все. К шуму я применил. Шума нет. Нету автофокуса. Конечно, он подрежет какие-то там высокие частоты, может быть низкие. Плюс-минус куда-то голос все равно может урезаться. Но если вы более точно настроите этот инструмент, у вас будет все очень четко, нормально получаться.